нашего музея совсем другая, чем этого музея. Но мы же прежде всего занимаемся искусством, и это, кстати, современным искусством. Это, конечно, у нас тоже есть и другая публика, и другие тоже потребности и возможности, кстати. Но мне показалось самым интересным показать, как на нашем опыте мы могли бы работать с публикой, как просто привлечь публику в музей, ну такой, как и здешний, и как сделать его, возможнее и более интересным для посетителей. Вот и первый вопрос, это уже наш логотип здесь, вот это и наше здание. Мы же находимся в центре большого города, поэтому и аудитория у нас тоже совсем другая, о чем я уже говорил. Это же тот павильон, который вы видите, это наше временное здание, потому что новое еще не построено, о чем я тоже буду рассказывать. начали это от этого музея. Мы же начинали в 2006 году как просто новый проект, совсем новая институция на карте города. И мы вообще не хотели обновить какую-то устаревшую форму и ее переделать, только мы просто начинали, начинали заново. Вот еще вопрос у нас в городе такой, что есть на самом деле вот, на сегодняшний день три места, которые занимаются современным искусством. И прежде всего мы хотели показать, какая разница у нас между другими местами. То есть у нас еще Народная галерея Захента, у которой уже опыта больше ста лет, она же вообще начинала во время заборов, как вообще сообщество людей, которые хотели поддерживать э, польскую культуру, когда мы еще были э, частью Российской империи. То есть это институция довольно уже известная среди и публики и вообще не только любителей современного искусства, но просто людей, которые заинтересованы в культуре. Но в 2005 году тоже был основан центр современной культуры «Замок уездовский, который но для некоторых является нашим соперником в этом, потому что мы два молодые центра, которые занимаются современным искусством. Но ну и вот прежде всего, с чем, нам за начала, э, с чем мы столкнулись начало, это было то, как вообще ориентироваться и какой профиль создать в нашей институте, что она да, от этого центра я, кстати, тоже и отличался. А, и вот я сейчас вам расскажу, какие у нас же есть идеи на, на это. Вот э, короткая история нашего музея. Он же был создан э, указом Министра культуры 29 апреля 2005 года, но пока только он же состоялся, тоже то основание музея состоялось только на бумаге. Но так как уже в 2006 были подписаны более подробные договоры, которые говорили о нашей деятельности, в то же время нужно начать историю всего музея. И она до 2007 -го года, или даже, ну, даже до 2008 пока не появилась первая выставка работал как, ну скажем, офис проекта музея. То есть были разработаны идеи, как он вообще должен выглядеть и на какую публику он должен ориентироваться. И в 2006 году был подписан договор, который, можно сказать, уже определил нашу деятельность на ближайшие годы. В этом договоре, который был подписан между Министерством культуры и а городской властью города Варшавы, было, прежде всего, самое главное описано наше финансирование, что может вам тоже выдаться каким-то интересным пунктом этой презентации. Потому что вот, э, самый принцип главный ⁇ это то, чтобы мы построили музей открытый. То есть, чтобы он был как можно доступным всем. И поэтому наш принцип работы ⁇ это то, чтобы у нас все было бесплатно. То есть сход на все выставки, посещения, тоже туры э, с гидами по выставкам, всякие там воркшопы или другие занятия, все это у нас происходит бесплатно, как, так как наша институция должна быть как возможно демократической. И вот э, согласно этому договору 2006 года, э, финансированием нашего музея занимается... Министерство культуры. А насчет зданий, в которых мы сейчас находимся, и здания, которые мы будем строить новые, это уже вопрос, который решают городские власти. То есть такое у нас совместное финансирование между текущей деятельностью, а зданием, которое обеспечивает у нас город. И вот с 2007 по 2010 это были первые проекты, которые происходили в музее. И начало деятельности выставочной и тоже фирма формирование общественной миссии музея, чем на то, что я сказал о том, чтобы музей был как можно открытым. Но, кстати, мы тоже продумали, чтобы в отличие от э, этого центра современного искусства, который является нашим соперником, музей тоже стал такой платформой, где люди могут приходить и вести диалог. То есть мы поддерживаем местных активистов, которые хотят поменять что-то в городе. Мы принимаем которых есть какие-то интересы, но у них, например, нету площадки. То есть мы даже в 2008 году сделали вот такой уклон, скажем, в сторону молодых людей, которые занимаются экстремальными видами, экстремальными? Экстремальными видами спорта, э, и мы удоставили им свою площадку, чтобы они там могли вести свои занятия. Э, тоже для нас самое главное, чтобы музей не остался открытым местом, где люди приходят просто посетить выставку, но чтобы он был открытым центром диалога, где люди могут прийти и дискутировать на, на какие-то самые свежие темы, которые касаются не только жизни артистической, но тоже ежедневной жизни в городе. То есть мы вообще поддерживаем всяких активистов. Э, вот, в 2008 года мы уже датируем первую выставочную деятельность. Это была первая выставка, которая сразу дала принцип всем нашим вообще исследованиям насчет не только работы выставочной работы, но тоже собирания коллекции, потому что но мы так как правильный нормальный музей, мы тоже собираем коллекцию. И вот тоже у нас такое преимущество появилось, что мы начинаем заново, то есть мы подбираем объекты не по, не какая-то скучина, которая у нас, у нас уже есть какие-то устаревшие объекты, только мы покупаем именно эти работы которые подходят по профилю нашего музея. И вот первая выставка, которая состояла в 2008 году, называлась ⁇ Когда с утра открываю глаза, вижу фильм ⁇ она же касалась экспериментальных деятелей искусства в бывшей Югославии, которые занимались, скажем, авангардом в 60-х и 70-х годах в Югославии. И сразу здесь мы ориентируемся не только на тех артистов, которые уже известны в мире, но мы прежде всего хотим привлечь какие-то интересные события, которые происходили. Но на самом деле история искусства об этом замалкивает. И здесь тоже появляется географический вопрос. Мы прежде всего занимаемся искусством, которое рождалось на пространстве, скажем, ну не постсоветском, но посткоммунистическом нашего вот коммунистического лагеря. То есть у нас тоже были выставки артистов из Чехословакии, из Румынии, из Югославии. Вот именно это первое. И тоже были выставки артистов советских. Вот с 2009 года мы начали провести каждый год фестиваль Баршастро строительства, о котором я еще расскажу. На это же фестиваль, который, которого история связана с тем, что Варшава планировала принять участие в конкурсе на столицу, на культурную столицу Европы и получить это звание в 2016 году. Получим ли это звание или нет, это еще неизвестно. На самом деле, благодаря этому процессу появились средства на проведение фестиваля. Но городские власти сначала подумали о каком-то фестивале дизайна, мы это передумали и пришли вот таким выводам, что стоит лучше построить вообще э, фестиваль, ну не только дизайна, э, но прежде всего дизайна, как он влияет на ежедневную жизнь, а потом мы это еще еще расширили на вообще э, то как э, как тенденции или там э, или общественные вообще какие-то движения могут влиять на изменения реальные изменения в городе, то есть изменения, которые помогают э, жителям жить в лужу. И вот, например, такие очень простые вещи, которые мы сделали благодаря этому фестивалю, это, например, не знаю, создание каких-то светофоров на перекрестке, где их не было. Но это, начиная с таких самых простых вещей. И мы пришли к этому, что, например, мы от города получали обратное место, которое принадлежали, конечно, городу, но раньше являлись какими-то, например, артистическими ателье и мы их получали заново и отдавали артистам, которые там бесплатно могли вести свою артистическую деятельность. В 2012 году мы получили новое здание от правительства, так как мы раньше планировали строить здание уже с 2008 на центральной площади города, но из-за, конечно, каких-то формальных, скажем так, формальных вещей, но просто это не состоялось. Мы от проекта, который уже был готов, и мы хотели начать строительство. И так оказалось, что мы еще на ближайшие пять лет останемся без никакой площади для выставок. То есть у нас было действительно маленький коридор в бывшем жилом доме, и там же нормальные доставки строить было невозможно. И в это время, в 2012 году, мы на 5 лет получили здание бывшего мебельного магазина «Эмилия», который является большим павильоном, там по-моему, ему свыше 4000 квадратных метров. Сейчас вам покажу тот павильон. О. Вот здание музея, в котором мы сначала находились. Видите там внизу тот коридор, а тут, e, только то место, где мы могли провести свои выставки. А этаж выше тоже был наш. И там же просто были офисы рабочих e, этого музея. Конечно, при, при таком, ну, скажем, выставочной площади грандиозных выстав, никакие грандиозные выставки не состоялись. И вот это здание, которое мы получили, вот внизу тот павильон двухэтажный, мы его получили в 2012 году на ближайшие три года, то есть до конца этого года, до конца 2015 года. Мы можем его использовать как выставочную площадь. А он же был построен вместе с этим зданием жилом, которое мы видим позади. да. И вот, его, он же был раньше построен как ну, такой павильон в стиле модерн, который, ну, конечно, был мебельным магазином, но у него концепция еще такая появилась, чтобы все стены были из стекла, чтобы он работал, самое здание работало будто как большая витрина, на которой прохожие просто могут посмотреть, какие товары внутри. Вот мы передумали, что стоит это так и оставить, чтобы люди, прохожие, могли узнать просто, какие у нас выставки, не заходя внутри, могли узнать, какие выставки. И, может, это тоже нам поможет привлечь как-то публику. Вот еще одна фотография из 70-х годов этого здания, когда он был еще мебельным магазином. И вот уже концепция нового здания, которое должно стоять на центральной площади города, с которой тоже ну, наш музей всегда связан, потому что осмысление центральной площади города тоже является большим урбанистическим урбанистической проблемой. Так как это ну, большая центральная площадь возле, если вы видите, там стоит дворец культуры, самое известное здание, это такая большая сталинская высотка, но и перед ней, конечно, была большая... Парадная площадь, на которой ну, раньше проходили все праздники, там 1 мая, 9 мая э, и октябрьские праздники, но после 90-го года она же стала мертвой. Там же потом начали строить какой-то павильон маленький из металла, э, которым продавали просто одежду, но на самом деле эта площадь в центральной части города была не использована а, наверное, не так, как бы хотелось жителям. И вот одна из концепций, то, что вы видите, э, то есть первого проекта, это красная там красная часть, это здание нашего музея, здесь должно стоять. Но, как я говорил, это же и не состоялось, мы отказались от проекта и начали все планирование заново. И вот уже новая концепция, которая выиграла в конкурсе на концепцию стройки нашего здания. То, что вы видите, это небесная голубая такая полоса, это наше новое здание музея, здесь будет стоять. Красное это здание театра, которое будет стоять рядом с нами. Между ними такой коридор, который мы хотим сделать вот открытым для людей, как ну, типа летний парк, в котором люди могут просто прийти и посидеть. А это, ну, это черное здание, это большая сталинская высотка. То есть мы на самом деле тоже планируем ну, как-то оживить площадь центральной части города, которая, ну, к сожалению, до сих пор является мертвой площадью. На самом деле на ней только э, находится остановка для автобусов э, при Вот еще одна из концепций, как, должен, это, это здание как должно выглядеть это здание, и это коридор, о котором я говорил, между двумя зданиями, между зданием театра и зданием нашего нового музея.